Ага, давай не хотят. Я тебя видел первым, но ты почему-то э, увильнул от разговора со мной. Нет, просто, когда мужчина попадает, то девочкам надо пообщаться. Ты, наверное, в армии не хочешь, поэтому и прячешься, да? Я в армии уже служил. Я отслужил срочную службу, а долг родине отдать. Я отдал год, хватит. Нет, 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 дорогой мой. Э, указ президента нашей страны о частичной мобилизации сил не потерял и до сих пор действует. Ну, а, я долги студент. растут. Не, студент еще пока Ну, а как же ты год вроде не отдавал-то, будучи студентом? Я после баталавра ушел, сейчас в магистратуре. Ну ничего, ничего, по мобилизации пойдешь. По какой специальности учишься? Ты юрист. Это прекрасно. Вот видишь, мы с тобой как два, два коллеги. Я работаю юристом в Белгородском городском а -э военкомате. Представляешь? Раз, Хочешь быть у меня заместителем? Не, не хочу, спасибо. В смысле? Представляешь, такой маленький, а уже заместитель Белгородского городского военкома. Да нет, что нет? Неинтересно. Неинтересно? Ты думаешь, ты э, на гражданке больше денег заработаешь? Конечно. А кем ты хочешь стать на поприще юриспруденции? Ну, я не буду по специальности работать. Ты не будешь юристом работать? А зачем получаешь юридическое образование? что на войну не Почему тогда юридическое? Не знаю. Не знаю, но экономическое получил бы голова. В Татарстане ты живешь, да? Нет. Ну, Татар, Астрахань. Астрахань же Татарстан. Нет. Астрахань это Астрахань. А Астрахань это Астрахань. А, а, понимаю. ну ты татарин? Нет. Нет. Казах. Казах? На Наполовину. На не похож ты? Да откуда я знаю, я не очень разбираюсь. Я ж поэтому и спрашиваю. Если бы я разбирался, я бы так и сказал, казах наполовину. Я не разбираюсь. А вторая половинка, я то ну, Вообще не думаю об этом. Сам скажи мне. Лезгин. Лезгин из Дагестана родом. А, знаешь, какая штука интересная получается, юрист? Коллега, mm. а, вот армия Казахстана существует. А армии Дагестана нет. Как ты думаешь, почему? Ну, потому что армия Дагестана входит в состав России же. То есть, все-таки существует какая-то армия Дагестана, которая входит в состав России, да? Ну, нет, это общая, да, получается, армия России. Вот. Делений там нет. Правильно. Так вот, армия Казахстана, у народа Казахстана своя армия есть, а у народа Дагестана, части народа России, своей армии нет. Почему? Ну, потому что мы входим в состав России, поэтому... Вы входите в состав России. В качестве кого? В качестве кого? кто мы? Кто я? Дагестан. Лезгины. Народ. Лезгин. Да. Лезгин не только в Дагестане. Ну, Даже я да. не дагестанский лезгины, я а азербайджанский лезгин. Ты что-то запутаешься путаешься в показаниях Лезгистан... юристов. Нет, есть дагестанский лезгины, есть азербайджанский лезгин. А, ты азербайджанский лезгин. Да, Так вот, еще армия Азербайджана тоже существует. Конечно, конечно. Почему не существует армия Лезгин? Потому что Лезгин нация. А вы что думаете? Должна быть армия русских, что ли? Есть такая армия русских? Ну, да, ты же сам а, сказал. Ты же сам сказал, российская армия или русская армия. Я уже не помню, как ты там сказал. Нет, а разница Есть вот... русская армия и российская армия. Ну. Русская армия это другое, а российская армия это другое. Что такое? Давай вместе с тобой определим, что такое российская армия. Российская армия, это все нации там ходят. Там не обязательно, чтобы были только русские. Mm -hmm. Ты думаешь, если были бы только русские, воевали, что, войну бы выиграли, что Ну, Путин так и сказал. Помнишь, когда mm -hmm. этот, как его, ночной волк с Залтостанов, когда говорит, а как бы вот война же, мы же не победили бы без украинцев, белорусов, а Путин говорит, победили бы, Потому что мы русские, мы победители, а ты говоришь лезгин. Ну, победили бы, но не победили же. Ну, победили бы. Без нас вы не смогли, без других не смогли ничего делать, если бы только русские воевали. Так и русские как раз русские как раз не особенно-то и воевали, сынок. В основном Казахи там, значит, как бы атаку шли. Ну, так у Казах армия есть. У Казаха. Да, есть. Армия Казахстана. У них а. есть своя армия. А резгин нет. От России кто шел? Все нации там не только русские пошли. А почему так случилось? А, у Каза... а Ну почему. Вдруг да, ну, только русские пошли бы, они бы русские, мне кажется, а, такой Хорошо, давай, давай с тобой определим. А может все... это мы бесстрашные. Хорошо. А кто такие русские? Русские национальности, русские. Вот вы русские же, нет? Нет. Вот тализгин не русский, а я э, тоже не русский. А, хохол? Нет такой украинец? национальности украинец. Укра... А, ну. Путин же сказал, нет украинцев не существует. Я после этого перестал его уважать. И да. вдруг я понял, что украинская армия есть. А вот лезгинская, дагестанская, чеченская нет. Чеченская армия? Нет. Нет. Чеченская армия есть. Как это? Есть. Серьезно? Тогда тогда а, другой да. вопрос. Если чеченская армия есть, почему нет армии лезгин? Потому что Чеченская республика, у нас Дагестанская республика. А хорошо, Сам почему запрещен. нет Дагестанской армии? Да, может она есть, откуда нет? Ну, ты же юрист. Не, а ты юрист, же юрист, коллега юрист. мой. Я юридическом человек, я там, там все шучу. Нет, подожди, подожди. Если ты утверждаешь, что Чеченская армия существует, а Чечня ровно так же, как и Дагестан, входит в состав Российской Федерации, то почему нет Дагестанской армии? Значит, она есть тоже? Я просто там не живу. Я не знаю. Можешь назвать командующего дагестанской армии? Нет. А хотя бы несколько батальонов, подразделений каких-нибудь? Нет, я там не живу, я не интересовался. Угу, угу. Если интересоваться, поглубже. А где ты живешь, в Астрахани? Да. Какое коренное население этого региона Российской Федерации? Русские. Какие? Русские. Коренное население Астрахани – это русские? А кто казахи, что ли? Что обозначает на русском языке слово Астрахань? Нет, в Астрахани численность больше всего русских населения. что казахи... обозначает на русском языке название города Астрахань? Это же русский регион. <свят> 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 вот ты закапываешься, Лезгин. Подумай то, о чем я тебе говорю. А то завтра Путин скажет, что у тебя не существует. И что ты тоже русский. Да, мне все равно, что он сказал. Да, я понимаю. Я не буду на него. Смотреть. Ну, то есть ты вполне себе, э, э, ты вполне себе готов, да, э, назвать себя русским, а забыть о своих корнях, да? Я правильно тебя понимаю? Нет, я не говорю, что я русский. Так ну, я и спрашиваю. Ну, если он так скажет, это го... значит, что я поменяю свое мнение. Правильно? Ну как? Я не стану на него обязаться. Э, не знаю, не знаю. Ты, ты, ты же чёрт, только чёрт, что сказал, какая разница. Это значит, что ты готов поменять Но. свое мнение. Давай вернемся к Астрахани. Нет, мне разница нет, что он да. скажет. Давай, разница, он как он тебя скажет. зовут? Я Михаил. М -м, понятно. Бывает. А меня и в лампе. А, Давай, э, а, давай а вернемся к вопросам перевода на русский язык название города Астрахань. И определимся, с какого языка переводится слово Астрахань. Нет, почему это вообще никого? Просто Чего? мне интересно. Чего? Мне интересно, что ты будешь делать, когда Путин скажет, что Лезгин не существует? Так и будешь Да. И главному да? вопросу, почему нет армии Дагестана? Ее ж нет. Такая разница, но есть, есть, а -а -а. нет, нет. Ну а в раз чем раз. дело? Ты же э, мусульманин, наверное. Или да. ты человек неверующий? Верующий. Верующий. Кальяном все ты человек. верующий человек? Вот так говорите, мне кальян все равно курить. Кальян может курить кто угодно, даже пингвин. Так что, ты верующий человек или нет? Верующий, да. Скажи, не является ли грехом для мусульманина? идти под руководством православного царя на чужую землю. Но я не хочу это об этом говорить. Не-не-не, я, я спрашиваю. Я, я, нет. А к чему это вопрос? Я же здесь. То есть не я, я пошел... К чему это вопрос? К тому, что завтра, завтра вот такие, как я, представители э, властей нашей страны, тоже иногда люди, не являющиеся э, титульной нацией России, призовут тебя на службу нашему православному царю, батюшке, скажут, э, нашему царю показали фигу, умремся за него, и ты пойдешь, никуда не денешься. Потому что иначе, ну, иначе тюрьма. Ну, да. ну, что делать? Мы в России живем, так и закон. Что делать? Так ты же сказал, что ты в Дагестане живешь в Астрахане. Ну, не Дагестан же сказал. В Астрахане. А как по-русски Астрахань, так и не сказал. Ну, я не знаю. Вот том, я... Что... Белгород, это по-русски Белый город. А как по-русски Астрахань? Это Астраха? Так тоже не очень по-русски. Я понимаю, что ты там две девочки, ты, может быть, действительно Ас этого дела. Я с этим не спорю. Я с этим абсолютно не спорю. И даже где-то в глубине души, может быть, даже и завидую. Но это же все равно не по-русски. И ас не по-русски, и трах не по-русски. А к чему это Интересно. Просто я любопытствую. Пытаюсь докопаться до истины. До истины хочу докопаться. Смотри, надо. Докопаться на интернете. Ты хорошо владеешь русским языком? Так. Да, но ну, мне кажется, хорошо. Лучше, чем многие люди, которые называют себя русскими. Ну, как мне кажется, возможно, я конечно ошибаюсь. А девчонки ну, да. твои русские тоже? Нет. Даже закашлялись. Наверное, стыдно им быть русскими, да? Нет. Не стыдно? Нет. Основном... Мы не стыдимся. По... Не, вы что сказать? Мы, мы не Мы даже от кого. Так они русские или не русские? Я не понимаю. они стыдятся или нет, не стыдятся? Нет. Они не русские, но они россиянки. Россиянки это гражданство. Да. А кем они сами русские. себя считают? Они свои нации казашки считают. Они обе казашки, да? Да. Yeah. Ну, знаешь, им легче. Армия все-таки казахстана существует. Ну, no, а если будет война против Казахстана, они что будут за Казахстан воевать? Uh, ну, возможно, они вообще воевать не будут. Не будут. Yeah, но, yeah, но, yeah, но, yeah. но с моей точки зрения, с моей точки зрения, uh, да, они должны были бы защищать свой народ, конечно. Своих предков Нет, они безусловно. В России, их народ есть в России. А как мне быть? У меня до да, границы с Украиной всего 72 километра. Я там родился. Там все мои предки. А я живу в России. Нет. Я должен ехать, я должен идти в Украину и убивать своих э, братьев. Нет, я этого делать не Но стану. Мы должны переехать в Украину и, просто, и убивать против России. Если так не могу я поехать в Украину. Не пускает меня Вовка. Почему? Ну, потому что Вовка негодяй, фашист. Почему фашист? Хороший вопрос. Я тоже себе часто задаю вопрос. Как так стало, что президент Российской Федерации стал фашистом? Ну, что к этому его толкало? Был же коммунистом. А потом мне стало ясно. Ведь коммунизм и фашизм – это же одно и то же. Нет, я просто в политику не лезу, поэтому мне это не интересно. Поэтому я тебя и э, пытаюсь разговаривать. Нет, ну я знаю, что Нет, вот Я думал, поэтому тебя и пытаюсь разговаривать, парень. что ты в политику не лезешь. Э, древние народы людей, которые не лезут в политику, знаешь, как называли? Как? Идиот. Uh -huh. Это не оскорбительно, действительно так называли. Люди, которые не интересуются политикой, назывались идиоты. Это у нас уже в русском языке этот термин приобрел некое оскорбительное звучание. А в принципе, в своем исконном, так сказать, изначальном варианте слово «идиот» обозначает человек, не интересующийся политикой. Не, а нас просто устраивает, все нормально. Мы думаем, устраивает, что Бог все правильно делает. Устраивает, делать. я понимаю, устраивает. Ну что ж, в таком случае у тебя ко мне вопросы какие-нибудь, может быть, есть? Нет, нет вопросов. У меня только вопрос. Что я ты? Я хотел сказать, что Вова, Вова наш Владимир Владимирович Путин, есть? Ну, мы, же с, вами, мы же с вами, юноша, коллеги, юристы. Тогда у меня к, вот, к вам последний... У меня правильно вот, к... Да, понятно. я понял, понял. Аргументов все равно не будет. Правильно, так и правильно. Не, не будет, да, да это... Юноша, у меня к вам последний вопрос. Как юристу, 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 ответьте мне на него, вы рисовать умеете? Нет. А эти как его? Буквы. Нет. Чем отличается правовая система от системы права? Да не, не на одной паре не был. Ага. Тогда я рад за российскую юриспруденцию. Ее ждет большое. Да я с не буду объяснять Я вообще не уверен, что вы будете кем-нибудь достойным. Вы Манкорт. Прощайте. Откуда? Да. Вы знаете значение бовтик.